Сухой кашель, как справиться быстро за одно-два применения эфирных масел. В 90% случаев у меня так и происходит, но если это там не какой-то там сложный вирус, сел на горло и так далее. Раньше я буквально круглый год рассасывала то стрепсилс, то себе что-то прыскала в горло, потому что горло у меня слабое место, то были длительные кашли постоянно, то просто болело горло, то оно красное, то больно глотать, причем не ангина, а именно вот так опухало стенки горла. Ну, уже много лет, ну как много, 5 лет я уже забыла про эти все страдания, про использование лекарств. 6 лет мы уже вообще без лекарств. И все это решаю с помощью эфирных масел. И я уже дошла до того, такие способы протестировала, которые дали очень классный результат, что буквально за одно применение, максимум 2 применения, все проходит вообще на корню. Итак, что я делаю? У меня обычно всегда заготовленный роллер, но он мне остался в Москве, на даче у меня здесь его не было. Если у вас также нету, даже вообще нету роллера, ничего страшного. Все очень просто. Я всегда говорю, что эфирными маслами пользоваться очень просто и легко. Главное правильно. Значит, мы берем прям в руке базовое масло, немного, да, наливаем. И сюда берем ладан, обязательно бриз. Эти масла есть в наборе стартовых, с которыми обычно все начинают свой путь. Да, кто начинает его со мной, вот входят в мой аромаклуб, покупая либо семейную аптечку, либо эфирный дом. В них самые многофункциональные масла. Так, значит, вот эти 2 масла берем. И хорошо еще именно очень сибирская пихта. Можно еще добавить майоран. Майоран, он вообще от боли в горле и от, знаете, такого режущего кашля, от такого острого ларингита. Особенно это часто бывает у маленьких детей, поэтому мам, у которых есть маленькие дети, запасайтесь майораном. Майоран очень хорошо работает, можно вместе с чайным деревом вот этой проблемы. Можно еще сандал, если у вас есть сандал, майоран плюс сандал, вообще очень классно. Так, значит, если вдруг у вас нет сибирской пихты, но у вас есть только вот набор либо семейная аптечка, либо эфирный дом, тогда к ладану и бризу мы берем дайджест-зен. Да, это пищеварительная смесь, но она очень классно работает и от кашля в том числе, потому что там есть анис, мята, кардамон, это все очень хорошо смягчает горло. Поэтому добавляем его. Можно еще добавить лаванду, потому что она тоже успокаивает. Либо мяту добавить, усилить. Да, и вот это вот все вы по капельке добавляете себе с базовым маслом в ладошку, вот так вот смазываете здесь все горло, грудную клетку. Но это еще не все, обязательно нужно обработать внутри горла. И от сухого кашля нам очень классно помогает онгар. Но если вы возьмете целый флакон, да, тут большая капля подходит, можно и обжечь горло. А вот если вы возьмете такой вот пробничек, все, кто вступают в мир ароматерапии, начинают, да, свой путь с набором семейная аптечка или эфирный дом, там есть коробочка подарочная с 10 такими маленькими флакончиками. Во-первых, удобно это с собой носить. Вот я и муж меня всегда носим, да, вот в таком брелочке, сумочке-брелочке, все нужные масла в мини-варианте. У меня всегда это в сумке, в поездке, в командировке, всегда очень удобно, на работу, в дорогу, ну, в машине, неважно. Так вот, если мы берем из маленького такого флакончика, то, соответственно, отсюда выходит микрокапля, она будет чуть-чуть жечь, но не обожжет горло. И прям вот так вот в горло вы закапываете. Можно еще вариант взять гранулы онгар, но они продаются только на американском складе. У кого есть, пожалуйста, тоже используйте. Вы берете гранулку и прям раскусываете ее во рту. Она вот такая вот микро, да, то есть не глотать, а именно раскусить, чтобы это все прям так во рту там разлилось. Да? Если вдруг у вас нету ни флакончика, ни гранул, ничего, вот есть только большой флакон, что можно еще взять? Можно взять зубочистку, вы смачиваете зубочистку и ее как бы рассасываете, только ее подальше туда к концу языка положили, да, к основанию языка, и вот рассасываете, чтобы онгар тоже туда попал. Если это дети помладше, ну вот своему 11-летнему ребенку я
вот такую микрокаплю Онгара даю нормально. Если совсем ребенок прям противится, можно сделать вместо Онгара капайбу, если есть, да, либо просто полоскание. Тогда вы берете полчашки теплой воды, туда 1/4 чайной ложки либо соды, либо меда и капельку чайного дерева, можно капельку Онгара, да, или каплю капайбы, пожалуйста, размешивайте, это все мы полощем. Вот. И вот этот вот способ, когда мы каплю Онгара и внешне смазали нужными маслами, прям сразу успокаивает горло. Буквально 5-10 минут все успокаивается. Дальше вы можете просто повторить для профилактики. Но если у вас вдруг прям такой сильный вирус, вот кашляете и кашляете, вот за 1-2 раза не проходит, ну потому что прям вирус конкретный сел, да, тогда мы это продолжаем. Можно еще тут добавляем, естественно, сразу же противовирусную смесь, там, симфонию клеток. Ну, тут уже комплекс, да, когда именно такая полноценная болезнь уже человека поразила. И что еще хорошо от сухого кашля? Когда прям кашляете, да, вот здесь вот здесь вот в горле, то есть не грудной, а вот в горле кашель такой вот сухой, когда остановиться мы не можем. Хорошо взять, значит, молоко, какао, масло. Именно какао натуральное, можно заказать, его можно заказать и там на Озоне Wildberries. Вот эфирные масла там нельзя заказывать, хотя там они тоже продаются, но по контрольным закупкам очень много подделки выявляется. Это разведенка, просрочка переделанная, да, вы даже не поймете никогда, что это действительно что-то не то с маслом. Там очень много продавцов-однодневок, которые там возникают, завтра уже этого аккаунта нет и так далее. То есть это действительно очень такая большая мошенническая схема. Поэтому лучше либо вы покупаете эфирные масла через свой личный кабинет, который у вас создается при покупке, при первичной покупке, либо, если у вас нет личного кабинета, но вы хотите купить, через консультанта, к которому вы можете обратиться, который закажет на складе доTERRA и вам отправит, и еще и вас проконсультирует, как использовать. Вот, значит, покупаете это какао-масло. Ну, если вдруг нету какао-масла, можно кокосовое масло использовать. Если даже этого нет, то тогда берете обычное сливочное масло, разогреваете с молоком и туда капельку лимона. Все это размешиваете, выпиваете. Вот это очень хорошо успокаивает тоже горло. Но помним, что детям до 6 лет масла внутрь мы не даем. Поэтому детям поменьше только молоко с маслом и внешне смазываем и полощем или орошаем каким-то образом горло через грушу или через, знаете, в такой, как от мереместина с пшикалкой такое взять можно флакончик и опрыскивать, если ребенок не умеет еще полоскать горло. Вот, разные способы берите, все это очень хорошо работает, чем постоянно использовать какие-то лекарства и травить организм. Будьте здоровы, используйте эфирные масла легко, просто, но главное правильно, так как я этому учу. Если вы идете в мир ароматерапии со мной, вступаете бесплатно в мой арома-клуб, и, конечно же, вы всегда можете консультироваться в этом случае всегда со мной. Я там вам помогаю, составляю рецепты и очень часто веду людей во время болезни при необходимости. Вот, поэтому все можно прекрасно, быстро решать с помощью эфирных масел, без лекарств. И самое главное, чем раньше вы схватили, тем быстрее вы получите результат. Да? То есть буквально схлопываем все проблемы на самых-самых подступах. А я с вами прощаюсь.